Всем привет! Продолжаем ремонтировать нашу старушку. Сегодня занялся барабаном, снял двигатель, много масла. Что за масло, не знаю. Единственное, голову ломал, как же его оттуда доставать. Пошел в аптеку, говорю, дайте мне самый большой шприц. Мне вот дали вот такой вот балду на 160 миллилитров. Это ж чем надо заболеть, чтобы таким шприцом уколы ставить. Ладно, едем дальше.